мы отправляемся на отдаленный остров у побережья Аляски, чтобы заняться ремонтом в леденящих условиях. Мы познакомимся поближе с Беринговым морем. Команда морских ковбоев превращает большой корабль в груду металлолома. Поберегись! Он должен быть убран, чтобы освободить пространство для вспыльчивых местных жителей. Огонь встречается со льдом, и ставки на ремонт в открытом море высоки. Минутная готовность, как понял. А ошибиться здесь очень легко. Бум! 3, 2, 1. Осторожно. Меня зовут Шон Райли. По профессии я монтажник. Эта работа — моя страсть. Мы познакомимся с людьми, которые работают сверхурочно. Молодцы. С невоспетыми героями. Ребята, вы потрясающие. Я смотрю на вас и учусь. Которые решают сложнейшие задачи на планете. Если сломалось что-то большое, мы это починим. В передаче «Труднейший в мире ремонт. Спасение на Аляске». Добро пожаловать на остров Святого Павла. Это примерно 100 квадратных километров вулканической скалы, расположенной посередине пустынного Берингового моря. Мы оказывались в довольно странных местах в поиске труднейшего ремонта, но это самое глухое место на Земле. Остров Святого Павла самый крупный из островов Прибылова. Он расположен примерно в 480 километрах от материковой Аляски и примерно в 730 километрах от Сибири и полностью окружен одним из самых опасных морей на планете. Остров Святого Павла – место обитания примерно 450 постоянных жителей. Но наиболее известные гости острова прибывают сюда лишь на лето. Каждый год около полумиллиона северных морских котиков прибывают сюда для спаривания и рождения потомства. И прямо в центре их лежбищ лежит ржавый остов корабля, который когда-то назывался Ocean Clipper. Он превратился в смертельно опасную западню для котиков, которые, забравшись, не могут выбраться из его корпуса наружу. В ходе этого ремонта мы попытаемся сделать то, что еще никто не пытался сделать – убрать Ocean Clipper за короткий промежуток времени, прежде чем вернутся котики. Эрика Эммон из Национальной службы морского рыболовства знает, что время не на нашей стороне. Мы стараемся уложиться до того, как котики начнут возвращаться. Так что нам нужно убрать его оттуда, проделать всю работу и убрать следы нашей работы ко времени возврата котиков. Вот что мы хотим сделать. Задача не из легких. У нас есть 2 недели на то, чтобы убрать 145 тонн ржавого металла с ледяного пляжа, не повредив землю, на которой он лежит. Это стальная дилемма. И чтобы ее разрешить, власти обратились к легенде спасения судов Аляски. Дэн МакГоун занимается спасением и разборкой судов не одно десятилетие. Но можно просто разрезать эту штуку пополам, а затем резать дальше. Наполовину инженер, наполовину сумасшедший ученый. Он известен тем, что берется за проекты, за которые многие не подумали бы взяться. И собрал команду достаточно мощную, чтобы справиться с любой ситуацией. В его команду попадают люди определенного склада. Если ты не мастер на все руки, то ты не подходишь для МакГоуна. Демонтаж, сварка, водолазные работы – эти парни делают все это. Также необходимо иметь толстую шкуру. Давай, дедушка, тяни! Чтобы превратить это в семью, необходимо чувство юмора. Ты решил с этой трубой карьеру сделать или что? И кроме всего прочего, чтобы заниматься спасением судов в Беринговом море, грелка для рук! Нужно быть немного сумасшедшим. Перед командой стоят жесткие сроки, потому что как только котики появятся, ремонт будет окончен. Этот человек не теряет времени. Его корабль еще даже не пришвартовался, а он уже выгружает инструменты и направляется на место работы. Они не могут начать поднимать большие грузы, пока не прибудет баржа Дэна, везущая тяжелое оборудование. Но у них еще много работы. Вот что они должны сделать. Сначала разрезать судно на части. Затем перенести все с берега, используя древнюю технологию, называемую тросовым подъемником. Это как гигантская бельевая веревка, только с тросами и лебедками для переноса тяжелых объектов. Это довольно-таки старомодно, но таков и сам Дэн МакГоун. На площадке начинается работа.
Мы с правой рукой Дэна, Роном Отисом, осматриваем то, с чем нам предстоит иметь дело. Мне кажется, у него сильный крен на правый борт, капитан. Думаешь? Да, думаю так. Я не уверен, сможет ли судно снова выйти в море. В трюме течь. Мы набираем лед. Мы набираем лед. Корабль идет ко дну. Прежде чем мы начнем резать, нам нужно ободрать судно до голого металла. Какое будет ваше первое указание? Вытаскиваю всю деревянную обшивку, чтобы он смог добраться до пола и резать сталь. И этого мы добьемся простым демонтажом. Лом и кувалда. Обычно, когда я присоединяюсь к команде, я очень стараюсь ничего не сломать и не разбить. Здесь все немного иначе. Есть шанс дать себе волю. Здесь мы установим ванну. Это будет небольшая ванная. Поставим ванну вот сюда. У меня есть отличные занавески. Я подобрал узор. Удаление всего дерева служит двум целям. Это позволяет добраться до переборок, чтобы можно было их резать. А кроме того, убирает все огнеопасные материалы, чтобы не устроить пожар, когда в дело вступят горелки. Все должно быть убрано, включая кухонную мойку. Спасибо, что одолжили нам своего ралли. У каждого должен быть такой. Все, что горит, убрано, и Дэн отдает приказ резать судно. И проходит совсем немного времени, прежде чем Ocean Clipper начинает разваливаться. Поберегись! Внимание Дэйва уже занято следующим этапом операции. Разрезать корабль на части не так сложно. Нет, это невероятно просто. Но у вас многое зависит от плана по транспортировке. Да, мы все поставили на нашу схему подвеса. Так что за козырь ты прячешь в рукаве? Но я буду использовать тросовый подъемник. Не знаю, использовали ли древние египтяне такой подъемник или нет, но это примерно такой же уровень технологии. Я бы сказал, что вы будете работать несколько старомодно. Верно? После долгих лет работы в этих условиях, Дэн МакГоун научился использовать любые имеющиеся преимущества. Установка его тросового подъемника — не исключение. Что говорят? Мы повесим пару блоков на эту старую мачту. Это начало тросового подъемника? Да, начало нашего подъемника. Чтобы подъемник был эффективен, две точки крепления троса должны быть расположены достаточно высоко для прохождения движущихся грузов. Большой кран на утесе будет одной точкой крепления троса. Другой точкой станет мачта самого Ocean Clipper. Наша работа — установить нижнее крепление на корабле. Это означает поднять эти тяжелые блоки на вершину мачты. Всего лишь еще одно утро команды спасателей в Беринговом море. Что заставляет тебя возвращаться к подобной работе, даже при том, что здесь холодно, опасно, иногда довольно убого? Это приключение. То, что мы делаем, отличается от всего остального. Никто больше такого не делает, понимаешь? Эта работа требует физической силы, но здесь нужен и мозг. Все, кто работает здесь, обычно весьма крутые. Здесь нужно быть, в общем, эта работа не для обычного работника. В том смысле, что есть люди, способные усердно работать, но, знаете, кроме усердия, здесь нужно работать с умом, чтобы не получить травм. И самый разумный способ работать — предоставить делать это новичку. Так что, пожалуй, с этим справится наша ручная обезьянка, раз уж она на это способна. И это? Это ты? Ну, конечно. Пришло время, посмотри, я быть одним из людей МакГоуна. Раз, два, три. После небольшой возни нам удалось установить блоки на место. Неплохо для сухопутной крысы. Итак, этот монтаж окончен. Нижнее крепление тросового подъемника готово. Но чтобы завершить его установку и начать поднимать железо, Дэну нужен кран. Погруженный на массивную баржу, он покинул Дач-Харбор на Аляске 2 дня назад, буксируемый спасательным судном «Редимер». Но в то время как над островом Святого Павла в Беринговом море начало садиться солнце, на «Редимере» открылась течь. Это проблема, способная пустить на дно всю нашу операцию.
Утром появление Редимера на горизонте принесло огромное облегчение. Убрать с берега острова Святого Павла старые ржавые обломки нужно всего за 2 недели, и время очень важно. Но Редимер набирает воду, и хотя трюмные помпы исправляются, необходимо пристать к берегу и залатать отверстие как можно скорее. Нам придется работать с этим сегодня. Вероятно, просто это не будет. Но вся бухта забита льдом. Понадобится вся мощь корабельных двигателей, чтобы пройти сквозь него. Каждый метр дается с трудом. Но в этой борьбе побеждает Редимер. И в конечном итоге ему удается отбуксировать баржу достаточно близко, чтобы отцепить ее. Прибытие судов заставляет кипеть кровь в жилах Дэна. Он не может ничего сделать без своих инструментов, а это 1600-тонная баржа — ящик с инструментами для Дэна Магоуна. Здесь у нас также все цепи и прочие штуки. Команда не теряет ни секунды. Разгрузка начинается незамедлительно, а водолазы Бен и Тайлер принимаются за протекающий корпус Редимера. Бен, они сняли вас с корабля, да? Что тебе нужно сделать для них здесь? У нас в грузовом отсеке проржавел один фитинг, так что трюм заливает вода, и нам нужно установить осушительную колонку и слив, чтобы остановить воду и вернуть корабль в рабочее состояние. Перевожу. Вы отправляетесь туда? Да, туда. Для этого нужна воля и умение. Бен должен обнаружить и заделать отверстие, чтобы внутри можно было заменить износившийся фитинг. Ему придется действовать быстро. Температура соленой воды Берингового моря может опускаться ниже 0. Даже в толстом сухом водолазном костюме его тело начнет быстро ощущать влияние ледяной воды. Поехали. Человек во льду показывает большой палец. Вы можете себе представить, как ледяная вода сейчас заползает ему за шиворот. Бен использует морскую замазку, чтобы временно замедлить поток воды внутрь судна. По другую сторону, главный инженер Рене Джексон работает над чем-то более постоянным. Вот деталь, которая оторвалась. Вот она. Сейчас Бен пытается заткнуть пробоину снаружи, а Рене старается заткнуть ее изнутри. Хозяйственных магазинов здесь нет. Так что если у вас чего-нибудь нет, это придется сделать самому. Рене смастерил затычку, чтобы остановить протечку. Ситуация вновь под контролем. Настало время поднять Бена обратно на палубу. Несмотря на опасности и трудности, эти парни живут этой работой. Каково это плавать там внизу? Просто отлично, как будто плаваешь в Маргарите, честно говоря. Это лодка «Мой дом». Это все равно, как перестилать крышу на своем доме или ремонтировать крыльцо. Вот в чем особенность работы здесь. Ты гордишься этим? Некоторые видят это судно и говорят: да вы, ребята, плаваете на ржавом корыте в центре Берингового моря. Но это дом. Почти все время это наш дом. Вы заботитесь о корабле, а он заботится о вас. Надеюсь на это. Пробоина заделана. Редимер избежал беды. Для алеутов острова Святого Павла, вроде местного рыбака и судостроителя Рикардо Андреаса, с Беринговым морем существует духовная связь. Я не могу расстаться с океаном, мне нужно быть рядом, неподалеку от него. Это кажется естественным, это просто часть того, кем являюсь я сам. И хотя Рикардо проводит время за пределами острова, ему удалось найти достаточно работы, чтобы продолжать называть остров Святого Павла своим домом. Многие молодые люди не могут работать здесь, многие покидают остров, но вы все еще здесь. Есть определенный тип людей, которые захотели бы быть здесь, жить здесь. Есть нечто, что постоянно заставляет меня вернуться, я просто чувствую это в себе. Я готов отправляться. Как Беринговое море, оно вроде как зовет меня. Мне, например, нужно выйти и пойти порыбачить, и лишь потом вернуться. А в доке они, наконец, закончили разгрузку крана, ключевого элемента этого ремонта.
Теперь Роб и Ройль должны доставить его на рабочую площадку. Если не удастся доставить этот кран на место работ, о тросовом подъемнике не может быть и речи. Это означает, что ничего с пляжа убрать не удастся. Работа окончена. Пока позади меня нет машин, пока никто не сигналит, я в порядке. Думаю, напряженное дорожное движение на этом острове — редкость. Дороги из города плоские и довольно широкие, чтобы смог пройти кран. Но с приближением к месту работы все становится жестче. Перед нами находится крутой участок дороги, покрытый слоем мелкого сыпучего песка. Если нам не удастся поднять кран вверх по этому склону, то план с подъемником полетит в тартарары, а вот обломки нет. Этот кран весом 60 тонн застрял внизу скользкого подъема. Парням Магоуна понадобится небольшая помощь. Ты когда-нибудь видел соревнование «Самый сильный человек»? Как Боинг 737. Давай вместе, ну же. Нам понадобится чуть больше силы. Кто-нибудь посильнее придет? Да, вот он. Ползет по дороге. Они надеются, что экскаватор обеспечит лучшее сцепление с дорогой, нежели автомобильные покрышки крана. Позади меня начинается самый тяжелый участок дороги. Крутой подъем, песок, и дорога здесь очень и очень узкая. Вверх и по песку. Но в конечном итоге широкие гусеницы и дизельная мощь справляются с этой работой. Размещение верхней точки подъемника крайне важно. Дэн и Ройл отводят кран назад к самому краю обрыва. Вот так. Отличная работа. Здесь кран находится в идеальном положении для того, чтобы пробросить трос через берег к разбитому судну. Тросовый подъемник состоит из 3 длинных тросов. Первый из них закреплен. Он поддерживает тяжелый груз. Пара других тросов проходит через систему шкивов и крепится к мощным лебедкам на кране, что позволит Ройлю поднимать грузы и доставлять их наверх утеса. У разбитого судна трос крепится в точке, расположенной на верхушке мачты. Но сначала нужно отрезать трос необходимой длины. Отрежешь меньше, и трос не дотянется до крана. Дэн велел парням отрезать 24 метра. Почему 24 метра? Я видел, как он ходил по утесу, стоял на краю и что-то бормотал себе под нос, примерно минут 10. А потом вернулся и сказал: 24 метра. Волшебный мозговой компьютер Дэна Магоуна. Он все решил и говорит, что все будет в порядке. Посмотрим? Но лучше будем надеяться, что Дэн прав, потому что если трос окажется короток, удлинить его нам наверняка не удастся. На берегу Ocean Clipper распадается по швам. Эти старые борта стояли здесь долгие годы в одних из самых худших погодных условиях в мире. Однако требуется лишь несколько минут работы газовой горелки, чтобы обрушить их. Теперь к самой важной части этого ремонта. Мы закончили установку подъемника, пора переходить к проверке нашей теории. Возможно, это и старомодно, но если это не сработает, план Дэна по уборке металлолома с берега провалится. Напряженный момент. Мы впервые поднимаем в воздух всю систему. Если что-то откажет здесь наверху, со стороны крана или там внизу у корабля, то это произойдет сейчас. Тросовый подъемник установлен и, кажется, неплохо работает. Все, что осталось сделать, это проверить его под какой-нибудь нагрузкой. Хорошо, спускай грузовой трос. Большие мешки, набитые мусором от разборки судна, служат для испытания подъемника. Четыре мешка мусора закреплены, они станут самым первым грузом, поднятым отсюда системой тросов. Посмотрим, как она справится. Хорошо, поднимай грузовой трос. Дэн поставил все на тросовый подъемник. Он должен работать.
Хорошо, слишком сильное натяжение на несущих тросах. Но очень скоро становится очевидно, что его рискованная ставка не сыграла. С первым грузом все не так гладко. Хорошо, остановись. Ты меня слышишь? Да, слышу, повтори. Стоп! На утесе Роэль борется с контролем над подъемником. Похоже, во всем виноват тормоз лебедки крана. Как только я отпускаю тормоз, хоть на чуть-чуть, бум, вся линия опускается, и я просто чувствую, как вся система начинает бешено скакать. Из 2 недель ремонта одна уже позади. И сейчас спасательная операция на острове Святого Павла застопорилась. Любопытный наблюдатель рядом с берегом напоминает нам, что лед тает, и что у нас заканчивается время. Остров Святого Павла – это место с экстремальными условиями. Он красив, но жесток. Погода способна меняться в мгновение ока, и иногда ртуть в термометре опускается ниже нуля. Прибавьте сюда страшный пронизывающий ветер, который делает это место крайне сложным для проведения ремонта. Сегодня очень холодно. Добро пожаловать в весну острова Святого Павла. Утро приносит драматические перемены в место, где лежит старое судно. Ветер и приливы привели Берингово море к порогу Оушен Клиппера. Рон? Да, Райли. Здесь совершенно другой мир. Да, у нас за ночь произошли небольшие перемены. Мы не видели, что вода подходила так близко. Это для нас в новинку. Это просто удивительно. Только прошлой ночью, когда мы уходили, достать корму изо льда было одной из самых серьезных проблем. И вот ты возвращаешься сегодня утром, и льда нет, а кормовая часть держится на воде. Лед был стабилизирующей силой. Без него этот остов и трос, закрепленный на нем, стали намного неустойчивее. Возникает интересный вопрос. Как Дэн планирует закончить этот ремонт? Здесь, у начала подъемника у корабля, мы срезаем все, что удерживает нижнюю часть тросового подъема. Дэн не выдает нам всех своих секретов. Не знаю, честный ответ, не знаю. Мы и сами задавались этим вопросом, но не думаю, что у кого-либо хватит смелости спросить Дэна. Хорошо, всем отойти. Настало время вновь запустить подъемник в работу. Сейчас, когда мы начали таскать тяжести, все принимает наиболее веселый оборот. Хорошо. Забирай. Наш первый день работы подъемника, и все выглядит неплохо. Корабль тает на глазах, а его части взлетают на обрыв. Но погода вновь переменилась, и ежедневная работа в условиях лютого мороза начинает брать свое. Ты когда-нибудь видел обморожение? Нет, не видел. Значит, ты не сможешь определить, не отморозил ли я себе кончик носа. Нет? Да. Посмотри на себя. Ну, спасибо. Диагноз положительный. Тебе лучше пойти провериться. Знаешь, он загниет и отвалится. Нужно ампутировать его сейчас, чтобы он не заразил всю систему. Сейчас только закушу. Будет о чем рассказать внукам. Дедушка, где кончик твоего носа? Он остался на Аляске. Ради этого стоит постараться. Но шутки в сторону. Игнорирование предупреждения в настолько экстремальном месте может иметь опасные последствия. Итак, это официально. У меня обморожение носа 2-й степени. Что самое безумное, я не чувствовал, что это происходит, но доктор сказал, что это серьезно. Мне нужно постоянно мазать этим нос, постоянно обеспечивать приток крови. И, как он говорит, не находиться на холоде, хотя я не знаю, как это мне здесь удастся. Если мне нужно будет выйти на улицу, он сказал, что мне определенно нужно все время закрывать лицо. Время идет, и Дэн уже взялся за следующую проблему. Рыболовные суда, такие как Ocean Clipper, выходят в Берингово море на несколько недель. Поэтому они оборудованы термоизолированным хранилищем для рыбы в трюме. Это что-то вроде пенопластовой сумки холодильника, которую вы берете с собой на пикник, только у него нет ручки, и оно намного больше. Отсек для рыбы покрыт изнутри вот такой толстой изоляцией.
К сожалению, если начать прорезать борт корабля горелкой, вы просто подожжете этот слой, и весь корабль сгорит. Так что прежде чем они смогут использовать горелку, нам нужно снять изоляцию. Это утомительная, тяжелая работа. И такими темпами делать ее придется вечно. А вечно это слишком долго. Для завершения этого проекта у нас остается все меньше времени. Дэну необходимо придумать новый способ резать сталь. Только новые трудности. Иногда, взглянув на работу Дэна, возникает желание почесать затылок в недоумении. Дэн какое-то время просидел внизу в трюме, он пытается найти какой-нибудь волшебный план. Сначала ему нужен был отрезок веревки, потом кувалда. Сейчас он там что-то бьет. Он что-то надумал, но я не имею ни малейшего представления, что. Он строит великий замысел. Да, великий замысел. У Роба есть идея. Что это за идея, Роб? Что ж, это тоже вариант. Оказывается, Роб прав. Возможно, Дэн и говорит мягко, но он принес большую палку. Это называется линейным направленным зарядом. Это хирургический инструмент в демонтажных работах и совершенно новый способ справиться с задачей. Пиротехническим путем. Знаете, мне начинает казаться, что Дэн развлекается. Линейные направленные заряды производят много теплоты, но она быстро рассеивается. Так что шансы на то, что пенная изоляция загорится, малы. Направленные заряды вроде этого созданы для того, чтобы наносить удар в определенном направлении. В отличие от обычных взрывных устройств, ударные силы которых просто расходятся во всех направлениях в виде гигантской сферы, этот заряд ударит прямо в сталь, словно ножом разрезая стальную пластину. Заодно Дэн установит несколько зарядов во льду, чтобы освободить корму судна. Мы пытаемся сделать это до возвращения котиков, так что просто ускоряем работу. Это устройство для экономии труда. После размещения все взрывные устройства соединяются друг с другом. Осталось сделать лишь одно. Бабахнуть. Дэн отсылает весь лишний персонал наверх, на утес. Пора мне стать оператором. Все остальные полностью ушли из поля видимости. Остались лишь я, Дэн и Тайлер. Мы трое попытаемся забраться под этот кусок стекла для защиты на время взрыва. Что думаешь? Пора веселиться. Быстрая проверка, чтобы убедиться, что в районе нет котиков. И мы готовы. Дэн сейчас скрипит детонатор. Хорошо, экологи, у вас все чисто? Все чисто. Осторожно. Вот так. Посмотрим, что получилось. Вот так. Боже, вам удалось прорезать дыру и не только. Заряд справился с работой. Он прорезал стальной корпус, не приведя к пожару, и спас нас от пары долгих дней сдирания пены. Но для скрытого в Дэне перфекциониста это не лучшая из его работ. Ты доволен? Был бы доволен, если бы здесь был идеальный разрез 7,5 сантиметров ширины. Но это не так и важно. Разрез есть. Да, разрез есть разрез. Обломки судна готовы к продолжению работы. Поднимаем, внимание! Пришло время переводить тросовый подъемник на полную мощность. Сейчас мы таскаем огромные куски, но, становясь все легче, корабль делается все менее устойчивым. В конечном итоге у нас не останется другого выбора, кроме как прекратить работу, прежде чем подъемник опрокинет корабль. Это последний кусок стали, который может покинуть это место подобным путем. Судна почти не осталось, чтобы удерживать тросы, так что все остальное придется убирать с берега как-то иначе. Настало время Редимеру отработать свое содержание. В бухте парни готовятся к самой сложной части этого проекта. По сравнению с ней, установка подъемника покажется проще простого. Чтобы закончить эту работу, мы совершаем разворот на 180 градусов. Мы пропустим тяжелый трос от Редимера до корабля, закрепим последние остальные обломки и протащим их по берегу и по дну океана. На Редимере каждый кусок будет поднят и погружен на баржу. Но есть одна проблема.
Вы не беспокоитесь насчет того, что что-нибудь может зацепиться на дне? Да, если там окажутся два больших камня или целая гора валунов достаточной высоты, то буксировочный трос может оказаться зажатым между ними, и металл просто застрянет за камнями. И тогда пиши пропало. На этом все застопорится. Вот почему нам нужно совершить подводный осмотр. Подводный осмотр? Вы, должно быть, шутите. Итак, значит, вы отправляетесь туда? Ну не могу же я позволить молодежи получить все веселье. Нужно быть человеком особого склада, чтобы жаждать опуститься в Берингово море. А ради этого я и живу. Когда я залезаю в воду, я как маленький ребенок. Наденешь плавки и прыгнешь в воду? Чуть больше, чем просто плавки, но не намного больше. Отлично. Мы приготовим к работе камеры. Для подводного осмотра Дэну придется постоянно останавливаться на всем пути, чтобы проверить дно. В воде, которая способна убить за считанные минуты, он проведет по меньшей мере полчаса, чуть больше 400 метров. Единственное, что будет отделять его от ледяного Берингового моря, это тонкая резина его водолазного костюма. Хорошо. Пока Дэн отправляется на берег, я присоединяюсь к экипажу Редимера, чтобы осмотреть бухту. Поехали. Раз, два, три. Как и все предприятия Дэна, это эксперимент. Никто на самом деле не уверен, сработает ли это, включая капитана Буча. Команде на берегу это Редимер, можете начинать. Дайте нам знать, когда лодка окажется в воде, прогреет мотор и отправится к берегу, хорошо? Вас понял. Капитан Буч выведет Редимер на прибрежное мелководье неподалеку от обломков судна на берегу. Это опасное место, с никем не обозначенными выступами и непредсказуемыми течениями. Мы отправимся туда и все проверим, чтобы выйти на нашу глубину и все такое. Посмотрим, что там у нас за течение. За годы множество судов пало жертвами скал у острова Святого Павла. Да мы и сами оказались здесь из-за одной такой жертвы. Мы ищем место, чтобы подвести Редимер как можно ближе к обломкам Оушен Клиппера, в котором нам не нужно было бы тянуть слишком длинный трос, но которое будет находиться на достаточно безопасном расстоянии от скал. Здесь важно нащупать неуловимый баланс. Буч решает встать на якоре на безопасном расстоянии и ждет отклика Дэна. Пора отправляться в воду. Мы с Робом и Кенни стоим на подхвате на тот случай, если Дэн окажется в беде. Хорошо, отчаливаем. Поехали! Когда мы отправляемся на помощь Дэну, я понимаю, что то, что мы сейчас будем делать, просто безумие. На сегодняшнее утро прогноз звучал как тяжелые условия обледенения. Он уже должен быть в воде. Дэну нужно проплыть вдоль троса от разбитого судна на берегу до Редимера, стоящего на якоре у берега. Он будет проверять дно вдоль всего пути на наличие больших камней, которые могут зажать кусок стали, пока он будет волочиться по дну. В этой воде тело Дэна очень быстро теряет бесценное тепло. Я его вижу. Он у самого берега, движется вдоль него. Все брызги воды, попадающие на меня, мгновенно превращаются в лед, и я страшно замерз. А я-то не в воде. Этот человек просто сошел с ума. Время от времени можно увидеть, как его ласты появляются над водой, а потом исчезают. Тогда можно понять, что он опускается на дно, чтобы осмотреть камень. Если кусок стали застрянет, он как якорь будет удерживать Редимер, пока водолазу не удастся освободить трос. Сильный ветер и быстрое течение могут легко выбросить судно на скалу. Так что жизненно важно, чтобы Дэна устроило то, что он обнаружит там внизу. Дэн вызывает нас, не знаю для чего. Если железный человек Дэн выдохнется, нам нужно будет вытащить его из воды как можно быстрее. Идем к тебе, босс. Оказывается, ему просто нужно нам кое-что передать. Это на обед. Это для моей дочери. Отлично. Этот человек не только осматривает дно для своего нового плана по демонтажу обломков на берегу, он также готовит обед. Немного морских ежей. Этот парень просто монстр. Но на самом-то деле нам важнее его вердикт. Можем ли мы приступать к осуществлению плана? После почти 30 минут в леденящей воде Дэн выглядит неплохо.
Бодрит. Еще бы. Так что скажешь, что там? Просто великолепное каменистое дно. Но все валуны лежат плотно. Они не раскиданы и не поднимаются над поверхностью дна. Так что это лучшее дно, по которому только можно протащить кусок лома. Идеально, просто идеально. Ты не видел ничего достаточно большого, чтобы зацепить груз? Нет, там все идеально. Значит, можно приступать. Да. Стащить последние куски железа с берега. Хорошо? Я не уверен, обязан ли он своей удивительной интуицией долгим годам работы в этих водах, или Дэн просто невероятно везучий. Как бы то ни было, думать на голодный желудок не имеет смысла. Я не очень представляю, как это есть, но позволю Дэну показать мне. Кто бы ни был первым парнем, съевшим эту штуку, он был очень храбрым. Или храбрым, или голодным. Это не назовешь роскошным обедом. Видишь эту оранжевую штуку? Такое кашицеобразное, оранжевое. Вот это то, что нам нужно. Оранжевая жижа, а не зеленая. Верно, зеленую не надо. Но хотя бы свежий. Это хорошо. Но там не очень много. Свежий. Завтра настанет время осуществить план. И вовремя. Сейчас, когда мы больше не можем поднимать грузы нашим тросовым подъемником, работа стоит на месте. Чтобы этот ремонт продолжался, нам нужно как-то протянуть трос от берега к Редимеру. Расскажи мне о своем плане, если он есть. План есть всегда. Я не очень общителен, но план есть. По стандартам Аляски сегодня прекрасный день после бури. Но даже в самую лучшую погоду на Беринговом море нет ничего простого. Это трос, который будет прикреплен к тому, что мы тянем. Нам нужно убедиться, что у него не возникнет препятствий на берегу, на другой стороне льда. Легче сказать, чем сделать. Здесь почти все является препятствием. Как часто тебе приходилось таскать буксирные тросы через ледники? Со мной такое случается не каждый день, Бен. Но это лишь вершина айсберга. Теперь нам нужно закрепить его на судне. На Редимере парни готовят сотни метров буксирного троса. Все, что нам надо сделать, это доставить его на берег и привязать к старому судну. Все просто, не правда ли? Расстояние от Редимера до берега всего лишь около 370 метров. Но половина этой дистанции — длина 2 футбольных полей. Это океан, покрытый паковым льдом. Нет никакой возможности пересечь его на лодке или пешком. Так что мне остается гадать, как же мы соединим эти точки. Дэн, соединить два эти троса — это самая сложная часть операции. Да, настало время Дэну вытащить еще одного кролика из шляпы. И этот кролик — гладкоствольное ружье калибра 45-70, заряженное одной специальной пулей. Оно стреляет бронзовой пулей примерно вот такой длины. Так что нужно быть внимательнее, ясно? Если попадет в тебя, день не задастся. Понятно, буду знать. Доставить трос отсюда на берег — это хорошо. Попасть под пулю, которая донесла трос до пляжа. Это было бы неприятно. Редимер выходит на позицию, и Роб с Кенни отправляются в бурное море, чтобы произвести выстрел. Дэн, ты там, на берегу? Да, здесь, на вашей стороне от разбитого корабля. Если они промахнутся, им придется возвращаться обратно на Редимер для перезарядки. Это будет означать потерю времени и еще одно опасное путешествие на лодке. Вы можете видеть, как их зодиак пробивается сквозь лед. Они пытаются выстрелить тросом сюда, где стоим мы. Все в порядке, вы вышли на позицию, давайте стреляйте в мою сторону. Летит. Вон он. Вот, он здесь. Последний этап этого ремонта находится от нас буквально на расстоянии выстрела. Хорош, подожди, прежде чем тянуть. Подожди. При помощи этого тонкого троса мы протянули по льду линию от лодки к берегу. Тот тонкий тросик прикреплен к этой веревке побольше. А эта веревка, в свою очередь, будет прикреплена к еще более толстой. И так по одной мы вытащим их на берег.
Теперь нам осталось применить лишь немного старомодной физической силы. Для перемещения этих последних кусков лома нам понадобится сильная веревка. Чтобы доставить ее с Редимера на берег, нам предстоит устроить 400-метровое перетягивание каната через лед, как раз пропуская третье соединение с еще большим тросом. Становится все труднее тянуть его по льду. Давай, Роб. Подожди, приятель. Роб обеспечивает моральную поддержку. Это важная часть команды работы. Давай, дедушка, давай. Никакого уважения к старости. Успех. Итак, Дэн, ты попытаешься вытащить обе эти секции. Да, он выберет лишний трос, начнет тянуть, а затем корабль даст задний ход, и они просто хлоп. Что с ним произойдет, как? Они выскочат изо льда и начнут прыгать по нему. Настало время Редимеру показать, на что он способен. Начали выбирать провисающий трос. На берегу все чисто? Да, вы сейчас выбираете лишний трос. Лишний трос, оставшийся в воде, легко может намотаться на винты Редимера. Но выбрав лишний трос, они распространили опасную зону и на берег тоже. Когда мы будем натягивать трос, что-то должно будет сорваться, или железо, или трос, или Редимер. Редимер сейчас работает на полную мощность. Понадобится большие усилия, чтобы выдернуть два этих куска изо льда. Капитан убрал весь экипаж с палубы. Если трос порвется под таким натяжением, он легко может в мгновение ока срезать кому-нибудь голову. Как там дела, Дэн? Да, эта сволочь серьезно застряла тут подо льдом. Нужно следить за двигателями. Сейчас немного дернем. Капитан заставляет судно тянуть на полную мощность, но железо не поддается. Кто бы мог подумать, что оно так застрянет? Как якорь? Да, сейчас оно сидит довольно сильно. Хорошо, дай мне отправить ребят прорубить лед. Возможно, мы сможем вырубить это без особой возни. Итак, ломы? Да, ломы, заступы и все такое. Боже. Колоть лед — моя любимая работа. Мать природа борется с нами до самого конца. Для Дэна и его команды каждый час, каждого дня на их работе — это неослабевающая борьба со стихией. Но этим парням всегда удается в ней победить. Это командная работа. Это мир Дэна, а мы лишь живем в нем. Хорошо. Мы откололи достаточно льда и должны суметь вытащить это железо оттуда. Хорошо, Буч, давай жару. Вы его слышали? Давайте сдвинем немного железа. На воде Буч нажимает на газ. Сработало. Взрывная работа. Верно, так и есть. Все, что осталось сделать команде, это вытащить улов. Вот так. Железяки на своем пути по дну до самого Редимера. Для Дэна это еще одна победа команды Магоуна. Поздравляю. Спасибо. Отличная работа. Еще пара партий груза, и Ocean Clipper останется лишь в истории. Разве вам не забавно, что когда вы уходите, то не оставляете следа от того, что сделали? Да, но это и есть наша цель. Нам необходимо делать все так, чтобы берег вернулся к первоначальному виду. Эти парни аккуратно спустят это железо в море, а затем отправятся домой к своим семьям. И точно в срок. Берегите себя. Тебе приходится мотаться по всем этим невероятным местам, так что тебе это важнее, чем мне. Правда? Не знаю. Как насчет того, чтобы беречь собой? Верно, отлично. Хорошо, будь осторожен. Спасибо, дружище. То, что начиналось с ржавого острого корабля и угрозы котикам, закончилось этим. Грудой лома, кусок за куском доставленного на берег, сваленного на эту баржу и готового покинуть остров. Мы можем передать берег его полноправным хозяевам. И на тот случай, если первый котик наткнется на нас, нам нужно будет совершить следующее действие. Меня еще видно?